В последние месяцы в британской королевской семье произошли тихие перемены, вызванные не церемониями или протоколом, а личными размышлениями короля Карла III. По мере того, как монарх сталкивается с признаками старения и ухудшения здоровья, его мысли все чаще обращаются к наследию, эмоциональному примирению и семейным узам. Кульминацией этих размышлений стал неожиданный момент во время празднования дня рождения принцессы Шарлотты, который продемонстрировал не только глубокую любовь короля к внучке, но и его меняющееся видение будущего монархии, в котором приоритет отдается исцелению, аутентичности и межпоколенческому взаимопониманию. С момента вступления на престол король Чарльз сохранил свою пожизненную трудовую этику и глубокую приверженность своим общественным обязанностям. Однако инсайдеры дворца незаметно отмечают заметное замедление его темпа. Сократилось количество публичных выступлений, изменился график мероприятий, а королева-консорт Камилла взяла на себя больше обязанностей вместо него. Хотя дворец настаивает, что это стандартные изменения, частые визиты медицинской бригады короля указывают на более серьезные проблемы. Его здоровье, которое когда-то было частным делом, теперь влияет на все аспекты жизни королевской семьи. Мероприятия незаметно сокращаются, прогулки укорачиваются, и за величественной внешностью Чарльз начинает осознавать свою смертность. Его внимание переключилось на глубоко личные вещи. Он перечитывает письма, рассматривает фотографии и размышляет о том, какое наследие он оставит после себя не только как монарх, но и как отец и дед. Ничто не затмевает наследие Чарльза так, как разлад между его сыновьями, принцем Уильямом и принцем Гарри. Этот раскол, усугубленный уходом Гарри и Меган из королевской семьи и продолжающейся публичной критикой, глубоко ранит монарха. Хотя между отцом и сыном продолжается переписка, она ограничена, ведется в частном порядке и с осторожностью. По сообщениям, на семейных мероприятиях, таких как Рождество, Чарльз долго смотрит на фотографии своих внуков, особенно Арчи и Лилибет, чье отсутствие глубоко ранит его. Хотя он черпает силу в единстве семьи Уэльс, Уильяма, Кейт и их троих детей, его размышления остаются горько-сладкими, окрашенными сожалением и желанием мира. Королева Камилла, всегда заботливая, пытается оградить короля от эмоционального напряжения, часто направляя разговоры и незаметно вмешиваясь. Однако ее усилия не всегда совпадают с более мягкими инстинктами Чарльза. В то время как она подчеркивает важность границ и стабильности, он склоняется к прощению и примирению. Тихо готовясь к возможным визитам Сассексов, подготавливая помещения и инструктируя персонал, действия, которые скорее вызывают надежду, чем являются прагматичными. На фоне этих напряжений один источник глубокой радости удерживает короля Чарльза, его роль деда. Его любовь к Джорджу, Шарлотте и Луису очевидна, и дворцовые помощники отмечают пересмотр королевского календаря, чтобы учесть их визиты. Бывшая комната для переговоров в Виндзорском замке была преобразована в красочную игровую зону, укомплектованную книгами, художественными принадлежностями и игрушками. Чарльз даже сам контролирует приготовление угощений, что является редким проявлением личного подхода для правящего монарха. Из всех внуков Шарлотта неожиданно покорила его сердце. Их общая любовь к искусству и природе переросла в глубокую привязанность. Будь то обсуждение ботанических рисунков или тихие беседы, их связь кажется искренней и успокаивающей. Чарльз ценит ее присутствие не как будущее королевское достояние, а как бальзам на старые раны. Королева Камилла, наблюдая за укреплением этой связи, чувствовала себя все более неловко. Хотя она поддерживает уважительные, хотя и несколько формальные отношения с внуками, ее естественная сдержанность резко контрастирует с теплотой и непосредственностью Чарльза. С приближением дня рождения Шарлотты беспокойство Камиллы переросло в настоящую тревогу. Королева-консорт была встревожена, когда обнаружила в кабинете Чарльза запечатанный документ под названием «Для Шарлотты мои пожелания и надежды». В сочетании с необычной секретностью, частыми звонками между Чарльзом и принцем Уильямом и закрытыми совещаниями, на которые ее не пускали, ее беспокойство усилилось.
Уверения короля казались ей пустыми словами. Сотрудники дворца, которые раньше относились к Камилле с почтением в вопросах, касающихся детей Уэльса, начали перенаправлять вопросы к другим. Камилла оказалась в стороне, и это было невозможно игнорировать. Несмотря на десятилетия публичного внимания и тщательно выстроенных отношений, Камилла оказалась в момент личной уязвимости. Она обратилась к старому доверенному лицу, выразив опасение, что ее положение в меняющейся королевской структуре ослабевает не из-за скандала, а из-за новой эмоциональной архитектуры, тихо возникающей под руководством Чарльза. День рождения принцессы Шарлотты в Виндзорском замке был скромным, но наполненным любовью. Украшения отражали ее характер – радостный, артистичный, любознательный. Когда пришло время подарков, король Чарльз попросил всех обратить на него внимание. Он опустился на уровень глаз Шарлотты, символическим жестом равенства, который удивил всех присутствующих. С видимым волнением Чарльз говорил о том, какое уникальное сияние привносит Шарлотта в семью, о ее проницательности, сердце, способности объединять людей. Он подарил ей кулон с переплетенными инициалами членов семьи прошлого и настоящего, визуальный символ преемственности, наследия и связи. Но то, что последовало за этим, заставило всех замолчать, а королеву Камиллу, в частности, ошеломило. Из красного кожаного ящика король Чарльз достал официальный королевский документ. Он объявил о создании фонда принцессы Шарлотты, независимой благотворительной организации, занимающейся эмоциональным благополучием детей и примирением семей, вопросами, которые отражают как гуманитарное наследие принцессы Дианы, так и недавние размышления Чарльза. Он пояснил, что в конечном итоге фондом будет руководить Шарлотта, но пока что его будут курировать принц Уильям и принцесса Кейт. Наблюдателей больше всего поразил не сам жест, а формальные границы, установленные Чарльзом. Он заявил, что фонд будет действовать вне влияния королевской институции в целом. С твердой, но доброжелательной решимостью он распорядился, чтобы руководство фондом оставалось в ведении Уильяма и Кэтрин без вмешательства даже со стороны других высокопоставленных членов королевской семьи. Хотя тон Чарльза оставался ласковым, он дал понять, что эта новая инициатива, ориентированная на семью, означает отход от старых, более иерархических моделей. Когда он смотрел прямо на королеву Камиллу, говоря о невмешательстве, смысл был предельно ясен, граница была проведена. Это уникальное событие, отчасти подарок, отчасти заявление, раскрыло самые сокровенные надежды Чарльза не только в отношении Шарлотты, но и в отношении самой монархии. Он представляет себе королевскую семью, не связанную исключительно долгом и протоколом, а определяемую эмоциональной искренностью, исцелением и личностным ростом. Тем самым Чарльз порвал с традициями, которые сформировали его воспитание. Вместо того, чтобы подгонять следующее поколение под заранее определенные роли, он предлагает привести их общественную деятельность в соответствии с их природными талантами. В Шарлотте он видит эмоциональный интеллект, творческие способности и эмпатию, отражение духа Дианы, проявленного через новую призму. Основав учреждение, основанное на этих ценностях, и поручив его Шарлотте, он сделал больше, чем просто символический жест. Он создал основу для того, как может выглядеть королевская служба в ближайшие десятилетия, персонализированная, значимая и не обремененная жесткими ожиданиями истории. Даже королева Камилла, первоначально встревоженная этим изменением, начала понимать его значение. Ее позднейший вклад в дискуссии об управлении фондом показал, что она все больше привыкает к новой динамике в семье. Хотя это поставило под вопрос ее роль, она признала важность намерения Чарльза. Его решение, хотя и было неожиданным, не было отказом от нее, а переосмыслением приоритетов, сформированных временем, смертностью и любовью. Отдав приоритет исцелению семьи над жестким королевским протоколом, король Чарльз, пожалуй, сделал самый радикальный шаг за все свое правление. Создание фонда принцессы Шарлотты, символическая передача наследия и акцент на эмоциональном благополучии знаменуют собой поворотный момент. Это видение королевской власти, основанное на человечности, не только для публичного потребления, но и для личной трансформации. Для принцессы Шарлотты этот момент стал не просто подарком на день рождения.
Это было поручение, признание ее потенциала и бережное возложение надежд на ее плечи. Для королевы Камиллы это было осознание, напоминание о том, что наследие не всегда формируется контролем, а иногда отпущением. А для монархии это может стать первым шагом к эпохе, когда служение начинается дома, и его основой становится не только право по рождению, но и понимание, сострадание и мужество. Спасибо за просмотр. Что вы думаете о королевской семье? Не забудьте поставить лайк этому видео и подписаться на канал. До встречи в следующем видео, друзья!